Дуже важлива тема сніданку: хаотична архітектура, мінімальна кількість транспортних розв'язок та відсутність облаштованих парковок для автомобілів. Сьогодні усі найбільші міста України перебувають в урбаністичному занепаді, у тому числі і Київ. Бізнес-центри замість архітектурних пам'яток, погане сполучення з околицями міста і постійні затори на дорогах в столиці. Конче потрібен новий генеральний план розвитку, яким його бачить міська влада, і що треба змінювати. Дивіться далі у сніданку. Багатокілометровий затор на столичному проспекті Бажана стратегічна траса з Борисполя до центру міста. Її перекрили підприємці, бо правоохоронці спробували демонтувати їхні торгові точки. Думки перехожих розділилися. Хай стоять собі, і то щось купити можна. У Нас достатньо магазинів, повинна бути санітарія. Відповідна ситуацію владнали ближче до вечора. Підприємці звільнили трасу, але однозначної відповіді чи залишаться стояти їхні кіоски не отримали. Величезна кількість металобрук з якого торгують будь-чим – ковбасами, шкарпетками, люстрами, в яких можна випити пиво або зіграти в лотерею для київської міської влади. Проблема мафів номер один. Вони псують естетику міста і дошкуляють особисто меру Віталію Кличку, який наголосив, що й надалі боротиметься з незаконними мафами. Інший головний біль для команди мера хаотична забудова історичного центру Києва. Олексій Якубін досліджує урбаністичне планування українських міст, зокрема й столиці, каже один випадок новітнього будівництва. его просто вразил. По существу Киев сейчас почти не уже не имеет исторических ядра города, который бы сохранился вот полностью всецельный архитектурный ансамбль. И вот здесь, здесь, мы видим яркий пример этого, когда прямо напротив костела построено совершенно новое здание, и вокруг костела оно тоже застраивается. То есть по существу уничтожается весь ансамбль. Такие бизнес-центры растут, как грибы по всему Киеву. И не только. Будивництво хай-тек споруд поруч с архитектурными памятками – проблема у всех великих мест с активным деловым життям, каже Алексей. в ці города особенно в центральної часті недвижимость в связи з цим росте. Цена на недвижимость, і це усилює в тому числі давление на власть, которая в этом контексті давать давати часто незаконне розрішення на постройку нової недвижимости в центрі города. Центр міста це також ресторани, нічні клуби та кінотеатри і разом з цим епіцентр заторів, деяким жителям по кілька годин доводиться добиратися з дому на роботу і назад, ті, хто цінує час, давно пересіли на метро. буквально в 4 часа вечера здесь перейти трудно дорогу, не то что проехать. Сприяє заторам і відсутність парковок. Власники авто сміливо залишають свої машини на тротуарах навіть перед самісіньким носом Київської міської держадміністрації. І таке паркування можна побачити на кожній центральній вулиці великого українського міста. Мені удобно, я з коляскою не можу пройти по тротуару. тому що ставлять машини і так ставлять, що не можна пройти. Вирішувати проблеми столиці. Київська влада планує по німецьки. Запросили навіть спеціаліста Катерину Георге, яка успішно реорганізовувала такі великі міні. Ста як Берлін, Дамаск та Бейрут. В першу чергу німкеня має намір розбудувати дороги та розв'язки столиці. Якщо ви розширюєте шляхи, ви отримуєте ще більший трафік. І, зрештою, опиняєтесь там само, де й були. Також Катерина хоче розробити новий генеральний план Києва, залучивши до цього процесу кожного небайдужого жителя столиці. І у нас в гостях Ігор Ніконов, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації, захоплюється лижним та велоспортом разом із дружиною виховує десятьох дітей. Вам доброго ранку. А, от, власне, зовсім недавно вийшов в рейтинг міст в Україні, де найкраще, найкомфортніше жити. І ну, трішки здивувало, що Київ столиця на 14-му місці, ну а Вінниця на першому. Скажіть, будь ласка, чому так? І власне, чи були ви у Вінниці? Сам не спав самом деле, ви знаєте, я рейтинг і проаналізував, общем-то, що є. Критериями оценки. Вы знаете, везде критерий один. Пришел нормальный мэр на длительный срок. Ему было время свои э, любые изменения начать внедрить и реализовать их. И, конечно же, я, вот это, это показатель очень большой. Это первое. Второе. Безусловно, тренинг нужен не сравнительная характеристика, это просто мнение самих людей, которых опрашивали в этих городах. Люди безусловно в, в городах таких как Винница, Львов, там Харьков, но они вероятно невероятно терпимее, чем, скажем, чем в Киеве. Безусловно не такая стрессорная жизнь у них, и они действительно в какой-то степени вот ну, их это удовлетворяет. В Киеве другая обстановка, поймите правильно. И мэр Киева это не мэр Харькова. В Харькове мэр это хозяин, во Львове мэр это хозяин. В Киеве мэр это человек, который приходится бороться у тебя 450 депутатов, у тебя Генеральная прокуратура, у тебя МВД, Центральный офис, у тебя правительство и так далее и тому подобное. И поверьте мне, вот много сюжетов там про мафы, про то, про все. По каждому из них обязательно позвонит какой-нибудь депутат. Обязательно. То есть, ну, у человека нет такого самостоятельности, и ему приходится все время идти на какие-то, на компромиссы он не идет, но в том плане борьба, борьба, борьба. Ну власне, дуже багато у нас в Києві проблем. і Одна з них, яка одразу, на мій погляд, впадає у вічі, це такий архітектурний дисонанс. Ой йшла мова про те, що разом з історичними спорудами нові сучасні це абсолютно не гармонює, І власне до цього можна сказати, от недавно був презентований проект по профспілці на майдані, і це викликало широке обурення, і навіть глядачі відреагували таким чином, ми що побачимо Бачимо зараз, які асоціації. Викликали, ця споруда була схожа їм і на танк, і, і була схожа і на черепаху. Ось танк ми зараз бачимо. Так і власне вони навіть свої пропозиції, ось черепаху зараз бачимо, і свої пропозиції висунули, що можна зробити його у, у вигляді сільської хати, також будинку з, з Можегір'я Януковича і просто величезний кіоск. От власне і, от, Ігор Владимирович, скажіть, да, такі от архітектурні реалії сьогодні в Києві? Да? Но ми ж думать на о Киеве, каким он будет завтра, через 10 лет. Для этого должен быть какой-то генеральный план. Есть ли он? Когда мы пришли, генеральный план и его принятие было притчево языцах, то все пиарились на этом, все, кому не лень. Причем 90% людей, которые на эту тему говорили, либо имели собственную заинтересованность в том, чтобы ну, их не взяли в разработку mm -hmm. генерального плана или как-то выключили, либо они хотели себя рассказать о себе, какие они грамотные. То есть ну, не конструктивно абсолютно. Но были и умные замечания, абсолютно конструктивные. Мы их все учли сегодня. Был готов генеральный план. Но тут у нас э, появляется Министерство культуры, которое говорит: знаете, мы вам сделали опорный архитектурно-исторический план, мы теперь его отзываем. Чистая, я считаю, политическая игра, которая никому не нужна. И мы сегодня готовы его принимать. Там действительно много вопросов сразу уйдет. Ну вот уперлись в Министерство uh -huh. культуры. Я разговаривал с господином Кириленко, он мне пообещал с этим вопросом разобраться. И мы ждем на днях все-таки возврата этого документа. Uh -huh. Uh -huh. И сразу генеральный прав отдадим экспертизу для того, чтобы принять. Его нужно принять сто процентов. Игорь Владимирович, все-таки давайте более конкретно. Вот Майдан, да, что будет с ним дальше? Ну, проходило, вы, наверное, все знаете, конкурсы по поводу территории гидности всей, по поводу самого памятника увековечения этих событий. Вы знаете, он недавно завершился, несколько есть премий, и там, ну я не знаю, выигрышный, скажем, первая премия, значит ли это, что этот проект именно он будет реализовываться. Но вы знаете, смысл mm -hmm. какой. Есть территория, которая гидности... Вот, в вот... основном, вот, мы видим сейчас фото Майдана в 80 и уже потом, после его реконструкции. Вот а просто такие, просто, мои лично меня, как человека, который я считаю в этом немножко разбирается, Майдан мне он не нравится. То есть прогресс на Майдане, ну mm -hmm. поверьте, это это, это не это не наш, скажем, атрибут Киева, которым можно гордиться. А что требует заменить? Ты будешь изменивать Я считаю, это что на надо, да, я считаю, что надо его менять, надо вообще вот строительство этого подземного, скажем, торгового центра, с которой, который стал оказывается доминантой всего города, ну такого быть не может. И то, что на конкурс я видел, вы знаете, мне очень понравились идеи. Ну, Первое. Первое создание вообще всей территории. То есть это более объединенная в одном уровне территории, как гидности ее называют, э, с какими-то мостами. Второе это памятник вечения это часть институтской. Но ну, там действительно очень красивый, мне кажется, конкурс, где на месте, скажем, трагических событий будут клены красного цвета. Которая, как будто олицетворяет, в принципе, образ. Кстати, про зелень, да, вот кричатик, давайте посмотрим, какой он был раньше, да, насколько он зеленый, каштан он вообще очень славится этим всем. Вот сейчас, да. Что скажете? Я считаю, что мы должны и в этом проекте это предусмотрено. Mm -hmm. ув конечно же, увеличить количество деревьев на крещатике. Более того, у нас есть программа, мы сейчас ее будем презентовать по всему Киеву посадить дерево. То есть это, это будет вот меценатский такой проект, который каждого человека, который... Это небольшие деньги, которые вот посадить дерево. Более того, мы на нем напишем табличку, что ты посадил, и вот с детьми люди будут идти садить деревья. Я считаю, что это очень красиво. Вот, уже интересно, вот если идти за немецким прикладом, то в некоторых местах, на напевно, у, практически у всех, до, для разработки генплану залучаются граждане. Но на да, этапе, у нас тоже. У нас конечно, конечно, конечно. И не только не только у нас и мы мы приглашаем и немецких э, специалистов, которые uh -huh. сейчас мы полностью переделали схему. Транспорт... Тогда -то сбор сберет участие. Конечно, транспортную схему в обговорениях обязательно громадский сберет И мы собираем специалистов реально, и они подсказывают очень умные вещи иногда. Снизу очень иногда вещи, которые ну они достаточно объективны, да. Вот, ми повністю повторювали транспортну схему і uh -huh. внесли в новый уже генеральний план, который вот сьогодні розработан. Ми готові його презентувати, это сам презентовали, Там увеличилось очень сильно количество зелених зон. Там все это очень чітко узаконено. Ну, от uh -huh. опорний план залишився, забрати. От, до речі, про озеленення. що недавно, презенто... недавно був презентований проект інноваційного э, екопарку Нивки. Власне, Розкажіть, чи далі ми можемо чекати, що і наступні парки. У нас есть программа полностью в Киеве, принята программа по 24 паркам. Из 104 парков, которые в Киеве, 24 мы взяли полностью сегодня их реконструировать. Кстати, один канал 1 плюс 1 тоже в этом участие принимает, конкретно вот в парке Нивки. И вы знаете, вот там, где находится вот такой какой-то модератор, скажем, или человек, который создает что-то вокруг него, все гораздо быстрее. Открыли парк Пушкина уже. Шикарная, считаю, программа арт-пикник, которая тысячи и тысячи людей, я посмотрел, сколько там есть. И на очереди у нас еще несколько парков, в том числе и парк книжки, которые мы уже сегодня знаем, когда мы откроем. Игорь Владимирович, да. вот давайте абстрагируемся, что вы чиновник, да, вот просто гражданин Украины, я который путешествует по Украине, да. <свят> так вот, вы киевлянин. Вот давайте посмотрим, какие города лично вам больше всего нравятся, чего не нравится в Киеве. Что нужно менять? Какие города вы взяли бы в пример Киеву? Ну, вы знаете, честно скажу, я никогда не чураюсь учиться у других, если, если действительно, если есть ну, и правильно. Но, честно <свят> говоря, я все равно Киев люблю больше всего. Объясню почему. Потому что я сам учился в Санкт-Петербурге. Когда у меня был выбор остаться там, либо приехать в Киев, я точно однозначно выбрал Киев, даже не задумываясь. Так, как отца 10 детей, ты это хотел бы? Да, случилось? ну комфортно ли да, им? Как? Все ли? Что, что больше всего вам не, не, вас не устраивает? Не Вы нравится, знаете, в Киеве? мне много, много не устраивает чего, то, над чем мы, собственно говоря, и боремся. Что больше всего. Вот тут. Вот ну давайте разложим, район. больше всего да. меня, раз, меня раздражает политическая ситуация. Мне перманентная выбор. Давайте без политики. Вот конкретно. Подождите, я вам объясню, в чем проблема. Перманентная Выборы абсолютно не дают возможности mm -hmm. развиваться городу. Вот я вас уверяю. Программа, ведь давайте не будем, я не хочу кривить душой. Если бы не было выборов в октябре, мы бы сегодня начали многие программы. Программу нужно заканчивать. Это самая большая проблема любого, любого, скажем, ну, мэра. Он должен начать и закончить. А, а бросить программу на не начавшую, ну это нельзя. Посему в этом самая большая проблема? Ну И... что ж, Игорь Владимирович, будем следить за изменениями в городе Киеве. А в вот это числа к нам. я вас прошу. У да. нас будет огромная презентация uh -huh. того, что мы сделали. Вот, кстати, насчет, насчет Киева. Удобства. В Киеве мы сделали самый дешевый хлеб по всей uh -huh. Украине. У нас самая высокая заработная плата средняя по городу. У нас легче всего найти трудоустройство. Uh -huh. У нас самый лучший транспорт. У нас реально самые лучшие дороги. То есть, поэтому в Киеве тоже есть кое-чему поучиться. Дальше. Мы первый Секундочку. Начали бороться с коррупцией. Первое. Реально. Ведь говорить о борьбе с коррупцией и делать это две разные вещи. Вот открытый бюджет, электронные закупки. Это реальная борьба. Уже ее не обедешь Понимаете? Это тот результат, который мы и хотели. вам. Можно сделать вывод, самые лучшие дороги. Честно говоря, вот если бы на Подоле здесь хорошие дороги были, ну когда? Историческая местность все-таки. Когда уже сделать дороги, чтобы вы добирались сюда по прямой красивому асфальту? Будут. Будут. Скоро. Давайте один Перенесемо чуть другое місце. Там там точно хороша <рес> дорога. Нет, там здесь. Хорошо. Дякуємо вам. Будемо ну, ж, сподіваємося, що ми нарешті вже почуємо не лише розмови, а побачимо конкретні результати. 20 20 Буде 20-го, да чекаємо. 20 да, ловимо я. вас на слові. Ми ну, надаю, що в гостях у нас був перший заступник мера Києва. Ігор Ніку, Вам гарно, дякую.